Значит, это наш основной холодильник. И здесь мы храним большую часть еды. И вот в подвале у нас еще есть один холодильник и еще одна морозилка. То есть, так что это не вся еда, которая у нас есть в доме. Сразу говорю, что для тех, кто живет в Украине, скорее всего, будет казаться, что это слишком много всего. Но в Канаде часто покупают наперед еду. Что у нас здесь? Значит, у нас здесь яйца. В эту корзинку у меня влазит 90 яиц. Я сегодня специально посчитала, чтобы вам сказать. Вы представляете? Значит, тут у нас яйца. Это у нас квашеная капуста. У меня их две, потому что была акция. И там еще дальше у нас майонезы, варенье, соусы, лимоны с медом. А здесь у нас... Я подписала все полочки, то есть консервация, яйца, здесь хлеб и все, что связано с хлебом. Это питы, такие для завтрака у нас булочки. И дальше здесь у нас соки. Потом здесь молочные продукты. Я храню в корзинке те, которые как бы экстра. То есть если у меня есть открытая одна Филадельфия, то вторая будет там. И дальше у нас также со сметаной, со всем. То есть то, что закрытое, я храню там, для того, чтобы не было несколько открытых в холодильнике. Для меня это самое удобное, что хранить то, что закрыто, отдельно. Значит, у нас много, это сливки для кофе мы покупаем. Дальше у нас здесь у нас готовая еда. Я складываю то, чтобы не терялась по холодильникам. Все в лотки готовую еду. Здесь у меня вообще такое место. Я здесь положила то, что мне нужно завтра разобрать и положить в морозилку. То, что там просто я не замораживаю мясо всей упаковкой. Я ее разбираю на более маленькие пачки для того, чтобы заморозить. И потом по кусочку доставать. Дальше у меня сыр тоже, я его порежу на кусочки. И там сосиски тоже я замораживаю, в принципе, штук. Здесь у нас фрукты, молоко. Молоко я покупаю очень много нашу семью. То есть сюда влазит 12 пакетов, по-моему, или 16 пакетов, что-то такое. То есть у нас я за раз покупаю около 20 литров молока. Да, много, знаю, звучит страшно. И фрукты, то есть фрукты у нас только цитрусовые сейчас здесь. То, что быстрее портится, я храню здесь. Яблоки я храню снаружи. То есть дальше у нас овощи. С овощей у нас помидоры, огурцы, салат, шпинат, цветная капуста и домашние помидоры. Так что это все, что у нас здесь по овощам сейчас. Дальше на дверках мы храним лекарства отдельно. Это полочка для сыров. Когда я выделила место в холодильнике для всех продуктов, то сыр я выделила маленькую полочку, потому что ели мы его немного. Сейчас мы начали кушать больше сыра, и поэтому мне нужно побольше, наверное, полочка, потому что здесь уже так не помещается нормально. Это один из моих любимых сыров, мы их берем в Костку, и там тоже есть такой натертый сыр, еще один сыр, тоже люблю его, и это для сэндвичей утренних. Здесь у нас полочка для ветчины и колбаски разные. Вот эту колбасу мы берем в Костку часто, для бутербродов мяса, для таких тоже булочек мяса. Короче, сосиски у меня просто много видов, потому что у меня одни дети едят одни, другие. Короче, надо иметь ассортимент. Дальше здесь у нас такая как бы молочные продукты. Это сливки, которые мы пользуем открытые, кетчуп, кефир и молоко. То есть остальные сливки видели, я храню там. Значит, если они хранятся здесь, значит они закрытые. Здесь у нас открытые. Дальше соусы. Соусов тоже несколько видов. Там терияки. Этот я очень люблю. Это что у нас здесь? Бальзамический уксус. Дальше сыр, соевый соус и терияки соус. Очень люблю для мяса. Здесь у нас такое отделение тоже с соусами. У меня, правда, тут ванилин стоит тоже. И разные хумусы, соусы, горчица. И для гамбургеров тоже такие всякие соусы. Так что, в принципе, это все, что у нас есть. Так быстренько я вам пробежалась. И кажется, что еды немного, но вы не видели просто наши еще морозилки, наверное. Морозилка основного холодильника. Значит, здесь у нас лежат всякие хлеба, булочки. То есть то, что на завтрак именно нужно, чтобы было под рукой. Сейчас здесь не очень много продуктов, потому что обычно я в субботу-воскресенье переношу сюда все, что у нас есть вот на этом меню. Я сняла меню. Холодильник с ним не очень красиво выглядит, но оно удобно.
Откроем. Я просто все, что в меню, я вижу, что я собираюсь готовить на... Сори за почерк. Все, что я собираюсь готовить на неделю, я пишу вот на этом меню. Я его снимала, когда начинала снимать видео, но обычно оно висит у меня здесь на холодильнике. То есть все, что мне нужно приготовить, я смотрю и переношу с той основной морозилки большой сюда. То есть сейчас конец недели, поэтому у нас тут немного продуктов. Значит, у нас здесь всегда, понятно, фрукты, потому что дети, когда хотят перекус, они часто берут себе там чернику или малину, что-то такое. Здесь у меня перетертая малина с сахаром, наверное, или даже без сахара, я уже, слушайте, не помню. То есть мы на ферме покупали много, я перетираю в кулечки, замораживаю. Если кто-то из детей заболеет, я ее тоже размораживаю и даю просто кушать. Это у меня заготовка на борщ. Такая просто зажарка перец с помидорами. Здесь у нас домашнее мороженое. С фруктами у нас блубери, малина и не фрукты, но кукуруза тоже на снэк у нас очень хорошо идет. Дальше у нас тут булочки. Это такие с яблочками, корицей для завтраков. Я их ложу просто в тостер, и они уже горячие будут. Булочки обычные. Это я делала торт, у меня остались коржи, я их заморозила, мы их потом тоже скушаем. Это для маффинов булочки. Там еще обычные булочки. То есть такие для гамбургера булочки есть. Здесь этими гамбургеры. Здесь этими гамбургеры есть. И рыба такая, лосось замороженный. Она отдельно упакована, очень удобно выдавливать. И все. И еще есть вот тут морозилка. Что вы не понимаете по-другому? Ну ладно. То есть, значит, в этой верхней морозилке, в ящике этого морозилки у нас есть... У нас есть здесь заготовки такие разные для снеков в школу. Потом здесь для завтраков блинчики замороженные. Когда я готовлю больше, чем надо, я их просто замораживаю, то есть оладушки. Дальше у нас здесь для смузи бананы. Если начинают портиться бананы, то есть я их тоже сразу в кулечки замораживаю. Дальше для смузи также шпинат и для готовки, морковка. Дальше у нас еще сельдерей есть смузи. То есть вот эти два у меня в основном идут для смузи. То есть заготовки в таких ящичках. Заготовки для смузи. А здесь такие снеки или быстрый завтрак, если я не успела ничего приготовить. Я вот это размораживаю и все. У детей готовый завтрак. То есть просто когда у вас есть, например, бананы, которые вы видите, что испортятся, что вы не успеете есть, то я вам советую их замораживать. Что с них можно сделать мороженое домашнее, можно сделать смузи. С блинчиков тоже, когда я готовлю больше, чем нужно блинчиков, вот бывает такое, нажарила, да, там много, я вижу, что останутся. Не жду, пока они начнут черстеть, а просто сразу же, я вижу, я приготовила, оно остыло, я их сразу заморозила и имею потом вот такие для завтрака. Меню на следующей неделе мы составляем с семьей в воскресенье. Поэтому вот когда мы составим меню, сразу переедут сюда все продукты, которые мне нужно будет для того, чтобы не бегать вниз в течение недели, а просто как бы взять отсюда. Это будет быстрее разморозить, быстрее приготовить. Ну и это в принципе все. Дальше уже нужно показывать морозилку, наверное, внизу.